Ночь на 5 ноября 1952 года. Жители рыбацкого города Северо-Курильск на острове Парамушир просыпаются от мощнейшего землетрясения. Когда толчки стихают, замерзшие и напуганные люди возвращаются в свои разрушенные дома, думая, что самое страшное уже позади. Они не знают, что жить их городу осталось меньше часа. Океан отступил от берегов лишь для того, чтобы вернуться в виде гигантской 20-метровой волны убийцы, которая сотрет Северо-Курильск с лица земли. В этой ледяной мясорубке погибнут тысячи людей. Но на следующее утро центральные советские газеты выйдут с передовицами о рекордных урожаях и шахматных турнирах. Ни слова о тысячах трупов на берегу Тихого океана. Почему Иосиф Сталин приказал засекретить величайшую природную катастрофу в истории СССР? Сегодня мы раскроем главную тайну Курильских островов. Советский Союз образца 1952 года – это империя, находящаяся на пике своей послевоенной мощи. Страна восстанавливается, строятся грандиозные каналы и высотки. В сталинской парадигме идеального социалистического государства просто не было места для неконтролируемых масштабных катастроф. Природа, как утверждала пропаганда, тоже должна была подчиняться воле советского человека. Но океану не было дела до партийных директив. Северо-Курильск был процветающим центром рыбной промышленности. Кроме мирных жителей, там базировались крупные воинские гарнизоны, охранявшие стратегически важные рубежи после недавней войны с Японией. Когда произошла трагедия, масштаб жертв оказался беспрецедентным. Но проблема заключалась не только в силе стихии. Главной причиной огромного количества смертей стала тотальная, убийственная неосведомленность. В СССР на тот момент не существовало службы предупреждения о цунами. Люди элементарно не знали, что делать после землетрясения на побережье. Когда после первой волны наступило затишье, сработала роковая психологическая ловушка. Люди, поверив, что опасность миновала, спустились с безопасных сопок обратно в город, чтобы спасти свои вещи и согреться. Именно там их накрыла вторая, самая страшная волна. Как государственная монополия на информацию привела к тому, что тысячи людей добровольно пошли навстречу собственной смерти? И как власти стирали память о тех, чьи тела унес в открытый океан ледяной прилив? В этом видео мы поминутно восстановим события той страшной ночи, опираясь на рассекреченные архивы военных моряков, милицейские рапорты и чудом сохранившиеся воспоминания выживших. Мы разделим эту трагедию на 3 ключевых акта. Сначала мы разберем сейсмический капкан, как самое сильное землетрясение обмануло жителей города и почему они не распознали главных признаков надвигающегося цунами. Затем мы окажемся в эпицентре ледяного ада, когда вторая волна превратила город в гигантскую мясорубку из досок, кораблей и человеческих тел. И, наконец, мы исследуем операцию по сокрытию фактов. Как советская бюрократическая машина наложила гриф «совершенно секретно» на гибель тысяч своих граждан. Вы узнаете, как одна скрытая трагедия заставила Советский Союз кардинально изменить свой подход к науке и создать систему предупреждения, которая работает до сих пор. Готовьтесь, это будет мрачное погружение. Все началось в 3 часа 58 минут ночи по местному времени. В 200 километрах от побережья Камчатки, глубоко на дне Тихого океана, произошел гигантский разрыв земной коры. Магнитуда землетрясения составила чудовищные 9,0 баллов. Это одно из самых мощных сейсмических событий за всю историю наблюдений. В Северо-Курильске земля буквально ушла из-под ног. Подземные удары были настолько сильными, что люди не могли устоять на ногах. В деревянных домах рушились тяжелые кирпичные печи, падала мебель, с полок летела посуда. На улице стояла глубокая осень, температура опустилась ниже нуля, лежал снег. Люди в панике выскакивали из домов в одном нижнем белье, закутываясь в одеяло.
Землетрясение длилось около получаса, то затихая, то возобновляясь с новой силой. Когда толчки окончательно прекратились, наступила зловещая, оглушительная тишина. И тут произошло то, что должно было заставить всех бежать в горы, не оглядываясь. Вода в бухте стремительно начала отступать. Океан уходил так далеко, что обнажилось каменистое дно, на котором билась рыба. Но жители Северо-Курильска, приехавшие сюда по вербовке из центральных регионов СССР, никогда не сталкивались с цунами. У них не было генетической памяти островных народов. Некоторые даже спустились к обнажившемуся дну из любопытства. Примерно через 45 минут после землетрясения со стороны океана послышался странный гул, похожий на приближение эскадрильи тяжелых бомбардировщиков. Это шла первая волна. Ее высота составляла около 8 метров. С ужасающим треском она ударила по портовой зоне, сминая деревянные причалы, перебрасывая катера и разрушая первую линию домов. Те, кто успел осознать происходящее, в ужасе бросились вверх по склонам сопок. Первая волна затопила низину города, но вскоре вода начала отступать обратно в океан, утаскивая за собой легкие постройки и мусор. И именно этот момент отлива стал для жителей Северо-Курильска смертным приговором. Стоя на холодных, продуваемых ледяным ветром сопках, полуодетые люди начали замерзать. Дети плакали от холода. Увидев, что вода ушла, а многие дома в центре города остались стоять целыми, люди приняли роковое решение. Они подумали, что катастрофа закончилась. Толпы людей начали спускаться обратно в разрушенный город. Они шли, чтобы найти теплую одежду, спасти сбережения, откопать из-под завалов документы и спрятаться от пронизывающего ветра в уцелевших зданиях. Военные спустились, чтобы оценить ущерб и помочь пострадавшим. Город снова наполнился людьми. Никто не знал главного закона цунами. Первая волна — это только разведка. Самый страшный удар всегда наносит вторая. Прошло около 20 минут. И вдруг со стороны океана снова раздался рев, но на этот раз он был поистине апокалиптическим. Вторая волна была в 2,5 раза выше первой. Ее высота достигала от 15 до 20 метров. Это была не просто вода. Это был плотный, черный, ревущий поток, несущий в себе куски льда, камни, вырванные с корнем деревья и многотонные корабли. Убежать от нее было невозможно. Волна ударила по городу с невообразимой силой. Она сносила капитальные бетонные постройки, как карточные домики. Тяжелые трактора, грузовики ЗИС и даже военные корабли подхватывала и крутила в гигантских водоворотах, словно щепки. Люди, оказавшиеся в городе, попали в гигантскую ледяную стиральную машину. Выжить в этом потоке было практически нереально. Если человека не раздавило бревном или покореженным металлом, он погибал от болевого шока и переохлаждения в ледяной воде за считанные минуты. Военные гарнизоны, которые были расквартированы в казармах в низине, были смыты целиком, вместе со всем оружием и техникой. А затем пришла третья волна. Она была слабее, но она сыграла роль могильщика. Отступая, она сработала как гигантский пылесос, затянув все, что осталось от Северо-Курильска. Обломки домов, технику и тысячи человеческих тел далеко в открытый Тихий океан. Когда рассвело, перед выжившими на сопках предстала леденящая душу картина. Города больше не было. Был только голый, покрытый грязью и искореженным металлом кусок земли. Утром к разрушенному острову начали пробиваться спасательные суда и военные самолеты. То, что они увидели, повергло в шок даже бывалых фронтовиков. Спасательная операция осложнялась тем, что порт был полностью уничтожен, а бухта забита плавающим мусором. Начался подсчет жертв. Но точные цифры не названы до сих пор. Официально власти признали гибель 2236 человек. Однако современные историки и исследователи архивов сходятся во мнении,
что эта цифра была сильно занижена. По разным оценкам, в ту ночь на Северных Курилах и Камчатке погибло от 8 тысяч до 14 тысяч человек, из которых около 2000 были детьми. Огромные потери понесли военные. Некоторые части были смыты в полном составе, и их списки до сих пор лежат в закрытых архивах Министерства обороны. И что же сделало советское правительство? Оно наложило на трагедию глухую, непроницаемую завесу секретности. В ноябре 1952 года, когда на Парамушире хоронили изувеченные тела, центральные газеты «Правда» и «Известия» писали о чем угодно. О победах социализма, о загнивающем Западе, о пленумах партии. Ни один советский гражданин на материке не должен был знать, что океан убил тысячи людей. В стране не объявляли траур, не собирали помощь пострадавшим. Спасшихся жителей, потерявших все, спешно эвакуировали во Владивосток и Сахалин, заставив подписать бумаги о неразглашении. Город Северокурильск позже отстроили заново, но уже гораздо выше, на безопасных склонах сопок. Парадоксально, но именно эта засекреченная трагедия заставила неповоротливую советскую систему признать свою ошибку в области науки. В 1956 году в СССР была, наконец, создана официальная служба предупреждения о цунами. Катастрофа, о которой было запрещено говорить, спасла жизни будущих поколений. Но цена за этот урок была заплачена чудовищная. Память об этих людях долгие годы была замурована в пыльных папках под грифом «секретно». Замалчивание трагедий – это преступление против собственной истории. Мы создаем эти видео, чтобы вернуть из небытия факты, которые государственная машина пыталась стереть ластиком цензуры. Пожалуйста, поддержите это расследование. Поставьте лайк этому видео. Чем больше лайков, тем большему количеству людей алгоритмы YouTube покажут эту скрытую страницу истории. Спуститесь в комментарии и напишите, знали ли вы об этой катастрофе раньше? И как вы считаете, могло ли наличие элементарной системы оповещения спасти людей от второй волны? Или власти просто не считали нужным тратить на это ресурсы? Ваше мнение очень важно. И обязательно подпишитесь на канал Код доступа. Нажмите на колокольчик, чтобы мы вместе продолжали срывать печати секретности с самых мрачных тайн прошлого. В Северокурильске советская власть скрывала масштабную природную катастрофу. Но были в СССР тайны совершенно иного рода. Тайны, созданные руками человека. Тайны, ради которых государство стирало с карт целые города. Представьте себе жизнь в городе, которого нет ни на одном глобусе, у которого нет названия, а есть только почтовый индекс. Город, обнесенный двойным кольцом колючей проволоки, где люди получают лучшее питание и квартиры в обмен на то, чтобы стать заложниками системы. Именно в таких местах, в секретных лабораториях глубоко под землей, ковался ядерный щит страны и разрабатывалось смертоносное биологическое оружие. Как жили, кого любили и чего боялись люди в золотых клетках Советской империи. Обо всем этом мы расскажем в нашем следующем большом расследовании «Закрытые города СССР». Что происходило за колючей проволокой? Чтобы не пропустить этот выпуск, прямо сейчас проверьте, подписаны ли вы на канал Код доступа. И обязательно нажмите на колокольчик, выбрав все уведомления. С вами был Код доступа. До скорой встречи!